Да, друзья, в удивительное время живем, и оно набирает сумасшедший оборот. В студиях у Путина пропагандисты пьют шампанское, с удивлением рассказывают, что все, что сейчас происходит вокруг Украины и наезды Трампа, это все задание Путина. Они в Саудовской Аравии это порешали, где сказали, для того, чтобы принять мир, Путин просит устранить Зеленского. И Трамп над этим усиленно работает. Просто Зеленский почему-то очень сильно сопротивляется. Мы не понимаем почему. Ну, Трамп бульдозер. Он его додушит. Никуда Зеленский не денется. И вот эти сумасшедшие овации студии я вам хочу показать. Тем более они будут интересны сторонникам Трампа, который находится в Америке. Вот. Возможно, он для вашей страны делает все, что вам нравится. Но мы к этому относимся немножко по-другому. Потому что когда президент страны, которая воюет, какой бы он ни был, выходит и говорит: вы же наши друзья, но вы договариваетесь с нашим главным врагом за моей спиной. Это неправильно. Сразу выбегает вице-президент вчера вечером Трампа и кричит: что это за жесточайшая реакция на наши переговоры? Да как вы смеете в сторону Трампа что-то говорить? Я не увидел ни одной жесткой реакции. Я увидел только... Президент страны вышел и говорит: мы считаем это несправедливо, и мы ни на что не подписывались, потому что вы хотя бы с нами обсудите эту тему. Оказывается, это сильно очень обижает Дональда Трампа. Через 15 минут выбегает второй спикер и говорит: как это так? Мы вам дали бумажку, где вы нам должны отдать 50% ресурсов, вы отказались их подписать. Вы обидели Трампа, вы ударили его прямо в сердце. И Трамп не намерен этого терпеть. И вот это знаете почему? Потому что президент Зеленский сказал: вы нам дали бумажки, на которых написано отдайте 50% от ресурсов, но при этом вы абсолютно ничего не написали про гарантии безопасности для Украины. Отдайте и все. А дальше мы ничего не знаем. Вот мы вас примирим, а через 4 года опять Путин нападет, это ваши проблемы. Но мы уже себе все забрали. Если что, мы с Путиным договоримся, и даже с территории, если это опять станет оккупированной территорией, будем добывать. Нам уже все равно. Говорит, ну как-то партнеры себя по-другому ведут, какие-то другие должны быть договоренности. Что ты говоришь? Зеленский, как ты смеешь? И выходит Трамп через полчаса вот с таким постом. И начинается. Этот малоизвестный комик, став президентом, развязав войну, я в скобочках добавлю, против бедного несчастного Пуя, умудрился развести старого больного Байдена на 350 миллиардов. И вот он, такой нехороший, не дает нам эти деньги вернуть, отказывается подписывать бумажки, не хочет идти на выборы, потому что он диктатор без выбора. Представляете? У нас Пуй молодец, 30 лет у власти. У нас Луй, договор с ним тайный, встречаются, 30 лет у власти. А вот президент Зеленский, у него идет война 3-й год. Бомбят его города, и он диктатор. Кого ж мне надо щемить? Только Зеленского, потому что, тоже друзья. А знаете почему? Я вот долго думал, почему ему так срывает башню. Вот. Сначала мне прислали пост, опять подписчики из Америки: Саня, смотри, вот что говорит конгрессмен-республиканец, потому что он вдруг заявил, что у Трампа такой стиль. Он со всеми врагами целуется, а со всеми самыми близкими, родными друзьями ведет себя очень жестко, потому что тогда крепче дружба, крепче любовь, все сразу решают на переправах. Это его такой стиль. А с врагами он всегда сюсюкается. Я оставлю это без комментариев. Для меня самый главный вывод был, когда другой мне подписчик из Америки присылает ссылку, где официальный аккаунт Трампа, и там написано: я король, и такая картинка, он в короне. Я думаю, бред, не может быть. Какая-то подстава, что мне такое присылают? Я давай в новости, все новости забиты. Трампа, официальный пост, я король, единственное без этой картинки, это уже люди дорисовали. Я думаю, господи, что происходит на планете Земля? Куда мы катимся? Еще один шизофреник, который король, богоизбранный, все. У нас есть уже Луй, Пуй, еще одного не хватало. В Америке еще один. И меня это добивает окончательно. Мне присылают пост с официального канала из соцсетей Белого дома. Фотография Трампа
Король вернулся, король жив. Знаете, чем это попахивает? Тоже еще одним идолом, из которого будут строить. За этим абсолютно спокойно приходит то, что меняется Конституция, и вдруг Трамп может переизбираться, как когда-то Путин, пропустив Медведева опять, и нет сроков подряд, и старый больной дедушка будет править у власти, и нам нужны мировые войны, вся эта эпопея, и надо бомбить Канаду и Данию, потому что Гренландию не хотят отдавать, там мало людей живет, и они плохо правят, и они вообще не заботятся. И начинаются все вот эти вот истории, вот с такого шизофренизма. Потому что сегодня меня вообще добил пост, где какая-то, назовем его, республиканка, я там единственно не помню, Сенат у них, конгрессменша, короче, выдвинула законопроект, согласно которому там 14 какое-то, назовем, февраля, ну вы сейчас в посте увидите, надо объявить национальным федеральным праздником только потому, что у президента Трампа в этот день день рождения, и надо сделать общегосударственный выходной. Вот такая у меня будет реакция, я в шоке. А для того, как Трамп не контролирует свои слова и говорит все, что угодно, я покажу на одном простом примере, очень ужасном. Как президент Зеленский проспал встречу с его представителем. Этого не может быть, представляете, но это случилось. А потом Скотт Бессент поехал туда, и с ним обошлись довольно грубо, потому что, по сути, они сказали ему «нет». Зеленский спал и был недоступен для встречи с ним. Он проехал много часов на поезде, а это опасная поездка, и мы говорим о министре финансов. Он поехал туда, чтобы подписать документ, а вернулся пустой. Представляете, как много спит президент Зеленский? Нехорошо, нехорошо, это подстава, не встретился. Хотя, если посмотреть на вот эти фотографии, то, возможно, Такер Карлсон скажет, что он телепортируется во сне, потому что тут он с ним здоровается, тут он с ним, президент Зеленский, сидит за столом переговоров, тут он с ним обсуждает эту бумажку, говорит, что нам надо время подумать, поработать, мы вам выставим альтернативу на Мюнхенской конференции. На Мюнхенской конференции они ушли думать над нашей альтернативой, но Трампа это ж абсолютно не волнует. Ему влили в уши. Возможно, Соловьев, я не знаю, Скобеева, Марсианин, который мега талантливый человек, делает эти нейролинки и все на свете, но вот так себя ведет. Печально это все. Ведь они ж у себя не напишут, что это неправда. И что Трамп врет. Нет, он всегда прав. Как вы можете с ним так разговаривать? Вы умерьте, пожалуйста, пыл, потому что свобода слова есть только у нас, а вам нельзя говорить. Вам даже нельзя говорить свое мнение. Украина, как это так? Ну а теперь перейдем к пропаганде. Как она пьет шампанское. Я думаю, некоторым фанатам будет это интересно увидеть, как те, кто отправляли ракеты на Вашингтон, теперь отзываются о Трампе. Будет приятно, гордость будет брать за своего президента, как он ведет международную политику. Потому что внутри США это внутреннее дело США. Если люди его поддерживают, слава богу, пусть наводят порядки, пусть наводят порядки с бюджетированием, совсем проблем, как в любой стране, хватает. Он же при этом, обвиняя в коррупции всех налево и направо, сам говорит, наша Америка самая коррумпированная страна. Коррумпирования ее нету. Но в итоге всем за это будем отрубать голову. Отрубайте у себя, никто не против. Наводите порядок, делайте Америку внутри великой. Но зачем то, что строилось после Второй мировой войны и на чем держался весь мир, на свободе, на демократии, ты готов переругаться со всем миром ради того, чтобы дружить с диктаторами. И рассказывать, что это его враги, я не верю. Он встретится на неделе 1-2 с Си, подпишет все торговые соглашения, все разговоры, что Китай враг им и дружба. Там завод Тесла, там все хорошо. Все у них с Китаем будет хорошо. Ладно, давайте посмотрим на пропаганду, на ее счастье. Хоть это и сложно, я понимаю, для многих, но это специально для тех, кто иногда задумывается, что продолжается.
Там уже Какого Зеленский, по поводу перебранки Зеленского и Трампа, там, значит, уже Зеленский ответил на выборы, что выборов в военное время проводить не буду. Стармер его в этом отношении поддержал. Там Илон Маск выступил, сын Трампа говорит: ты если такой бравадный, давай воюй без американцев. Долго ли ты продержишься? Но самое главное, когда такое противостояние, еще раз повторю, давно его ждали. Не надеялись даже некоторые люди, но дождались. События. Ну, я вас постепенно ввожу в курс дела, что для них это главное событие на планете Земля, что все, Трамп взялся за Зеленского, самый большой фанатик и теперь самый любимый человек для Дмитрия Анатольевича Медведева стал Трамп. Все, он ему посвящает оды. Трамп прав, Трамп молодец, Трамп теперь наш герой. Все машины Сармат ставим в гаражи. Полетные задания на Вашингтон отменяются, потому что он выполняет наши задачи, которые поставили в Саудовской Аравии. Я понимаю, всем смешно, и фанатам Трампа тоже, но передайте маску. Не надо так вот отъявленно выполнять задачи, потому что российская свобода слова, она ж открытая, она говорит правду всегда. А вот это действительно, это не милые бронятся только тешатся, это действительно схватка бульдога с носорогом, здесь полностью согласен. Складывается впечатление, на самом деле, что после встречи в Риаде Америка уехала с домашним заданием, которое сейчас пытается выполнять. Насколько у них это получится, они должны продемонстрировать управляемость Украиной. Вот. Пока что с управляемостью у них как бы дело не очень хорошо складывается, учитывая то, как Зеленский упирается. В общем, на российских телеканалах рассказывают, что в Саудовской Аравии команде Трампа была задача поставлена: уберите Зеленского. Путин настолько его ненавидит, как и Саакашвили, что надо его изолировать, убрать. Он не хочет с ним встречаться. Это для него унижение. Диктатор, тут капитан КВН, ФСБшника прибивает. Ну, противное, он не может, ну уберите его. Все, полетное задание получено, поехали. Второе задание, как с этим справиться? Правильно. Трамп будет принуждать Зеленского к миру. Вопрос только как. То ли вот как Надана Александровна предлагала на Гуантанамо его, и вообще ему дать какое-нибудь убежище. Я Он предлагала найдет его в способ Пицунду, не вместе надо. с нами разрулить Украину. Прошу прощения. Юрий. Может быть. Вот так вот, друзья. Дальше вообще уникальное видео. Но может я вас уже на этих потерял, вам сложно смотреть. Вы на всякий случай поставьте лайк, напишите комментарий, если есть возможность, подпишитесь. Лозунг моего канала: хороших людей больше. Низкий вам поклон. Нам осталось всего совсем чуть-чуть, 10%, и мы закрываем главный сбор этого месяца на 4 подразделения для наших БПЛАшников. У нас осталось чуть-чуть для Херсонского направления подразделения СБУ. Давайте закроем сегодня. Я на выходные уже отдам ребятам на фронт. Пока эти все бубнят, выполняют задания от президента Путина, нашим хлопцам надо выжить и воевать. Ну, одну приятную новость скажу, что сегодня вышел Буданов, сказал: в этом году все закончится. Мы пока не понимаем как, но прекращение огня будет. Ну, вы понимаете, он много слов не говорит. Говорит: вы удивитесь, у нас противоречия ужасные, но прекращение огня будет. А пацанам надо выжить. Соберите, пожалуйста. Если вдруг окажется больше, мы купим просто больше дронов. Их надо очень много. Ладно. Теперь основная позиция пропаганды, что президент Трамп торгует Украиной. Он настолько мечтает оторвать Россию от Путина, что он Путину в Саудовской Аравии предложил забрать всю Украину, если Путин пообещает отойти от Китая. Вот. Первые весточки, как они отходят от Китая, мы уже видели. Я вам показывал публикации, у них уже пошли, что Китай, он вообще фабрика, он не геостратег, не геополитик, и уже так начинают внутреннюю аудиторию готовить, что надо равняться на США. В США это технологии, это назад Макдональдс, это назад Кока-Кола, это назад одежда, Виза, Мастеркард. Вот. Китайцы могут свой хлам автомобильный забирать обратно, к нам Форд придет, ну и все эти истории.
Ну, как это звучит в устах пропаганды, я хочу вам показать. Трамп произнес загадочную фразу. Он сказал, что Украина может стать Россией, но он хотел бы иметь гарантию безопасности для вложенных собственных капиталов. Вот что он имел в виду? И не получится ли так, что территории с редкоземельными металлами, которые находятся на Украине, отойдут к России, но Дональд Фредович захочет их контролировать? Значит, то, что сказал Трамп, это и есть то самая максимальная плюшка, которая может быть предложена российскому руководству со стороны американского руководства. Это то, что вся Украина войдет в состав России. Трамп не сказал, что часть Украины, вся Украина войдет в Россию. Вот. При этом, значит, Трамп хочет получить с точки зрения, так сказать, сырьевых ресурсов на 500 миллиона редкоземельных материалов. Это не важно, откуда они пойдут. С территории Украины или с других частей территории России. Это значение имеет. Конечно же, пойдет речь и о налаживании связи в плане других материалов, в частности, урана, титана, алюминия, без чего Соединенным Штатам Америки очень сложно решать задачи развития своей промышленности. Вот. И кроме этого, то, что Трамп не сказал, но сказал Джей Ди Венс, сказали другие представители американской новой элиты, что Соединенные Штаты заинтересованы в том, чтобы союз Россия, Китай, КНДР и Иран был разрушен, чтобы Россия вышла из этого союза. Вот это то, что хотят Соединенные Штаты Америки. И предлагают Украину в полном объеме нам взамен. Это план Трампа. Знаете, друзья, вот этим всем товарищам я бы хотел предложить, у них есть уникальное изобретение. Оно есть как в простом исполнении ГЗМ-1, так для тех спикеров, которые на пропаганде зарабатывают в Российской Федерации много, а есть и в таком исполнении, лакированное. Тоже ГЗМ-1, но сделана уже для приблотненных пропагандистов, губозакатывающая машина. Если вы согласны, что им надо такие в студии приобрести, ставьте лайк, пишите комментарий, сделайте донат для ЗСУ. Это самая главная губозакатывающая машинка для всех. Просто для всех. Украина была, есть и будет. Украине тихой ночи. Всем героям выжить. А хороших людей все равно больше.